Ребята, в связи с тревожными новостями относительно полной блокировки Ютуба, а также моим нежеланием работать на отечественных платформах, ввиду их абсолютной некомпетенции, я настоятельно прошу вас подписаться на мой канал в Telegram. Так, в случае чего я не потеряю вас, мои дорогие зрители, а вы не потеряете мои истории, поскольку все истории дублируются на моем канале в Telegram. Ссылка на канал в описании. Автор истории Сергей Агеев-Закуденко. Ветер резво гнал по свинцовому небосводу темные тяжелые тучи. Дождь то переставал лить, то наоборот лил как из ведра. Еще с самого утра погода испортилась, смешав все планы студенту медицинского института. Ярослав печально и в который раз посмотрел в окно и, чертыхнувшись, побрел на кухню, чтобы заварить каркаде. Суббота окончательно испорчена, и даже если погода сейчас чудом изменится в лучшую сторону, то ни о каком свидании не может быть и речи. Очередная девушка, с которой он договорился сегодня встретиться, явно не будет гореть желанием гулять по сырому парку. Но ничего, возможно, тогда на следующих выходных или вообще найдет другую, ведь когда есть деньги, проблем с женским полом нет. Ну а если все планы на сегодня испорчены, то он вполне может посвятить себя учебе, а вернее повторению и закреплению пройденного материала. А студенту-медику, особенно на последнем курсе, это будет не лишним. Хоть подкупить можно почти любого, но были преподаватели определенных дисциплин, которые что-то из себя корчили и не брали денег, а значит, нужно учить. Ярослав, единственный сын богатых родителей, являлся перспективным юношей. Благодаря финансам он вырос избалованным и самовлюбленным, что бывает нередко, и все благодаря воспитанию. Ему с детства давалось все легко и по первому требованию. Учился он на отлично только благодаря деньгам, подкупая одногруппников и нечистых на руку преподавателей. Ну а так как родители имели финансы, чтобы единственный отпрыск не скитался по съемным квартирам, или хуже того не испортился в общаге, то сразу после школы подарили ему двухкомнатную квартиру на последнем 13-м этаже в только что отстроившемся доме. И если он окончит институт с красным дипломом, то следующим подарком станет иномарка из салона, так что все в его руках. Ярослав еще раз взглянул в окно и скорчил недовольную гримасу. Он не любил дождь, да и вообще непогоду и уральский климат. Расстроенно вздохнув, парень сел за конспекты. Ближе к ночи Ярослав отложил тетрадку в сторону и посмотрел на часы. Уже почти 11, что-то он сегодня совсем засиделся. Пора поужинать и включить какую-нибудь комедию. Привычный ритуал перед сном. Вернувшись из кухни с тарелкой бутербродов и большой кружкой чая, парень запустил ноутбук и принялся искать подходящий фильм. Но когда включил кино, то тут же поставил на паузу. Его чуткий слух уловил какой-то странный звук. Прислушался, звук повторился, но этого не может быть. Сквозь монотонную барабанную дробь дождя доносился еле слышимый стук. Стук в окно 13-го этажа. Решив, что ему показалось, Ярик продолжил смотреть фильм, но через 5 минут студент чуть не подпрыгнул на месте. Стук повторился, но уже на порядок громче. Не веря своим ушам, парень, выключив свет, аккуратно подошел к окну и вгляделся в ночную тьму, но ничего не увидел. Он полагал, что разбушевавшийся ветер сорвал антенну или какие-нибудь провода, и теперь они стучат в стекло. Но ничего подобного не было, за окном вообще не было ничего. Не найдя объяснения, Ярослав вернулся к ноутбуку. В потустороннее он, ясное дело, не верил. Он будущий врач и человек науки, и потому во всех ситуациях полагался
на доказательства и логику. Но не прошло и 5 минут, как стук повторился, монотонный и унылый. Как и в прошлый раз, в ночной тьме парень никого не заметил. От этого стало не по себе. Но не находя объяснения происходящему, Ярослав решил отправиться спать. Лежа в постели, долго гадал, чем мог быть вызван этот странный и нетипичный звук. Возможно, это какое-либо физическое явление в бетонных стенах. Дом корежит или еще что-то, ведь он медик, а не строитель, и поэтому не мог знать про все процессы, что касается домов. Но как бы то ни было, логическое объяснение быть должно. Пока юноша успокаивал сам себя, стук пропал так же неожиданно, как и начался, и вскоре Ярик погрузился в безмятежный сон. На утро студент забыл о вчерашнем необъяснимом моменте, но вспомнил, как только наступил поздний вечер и тьма вошла в свои права. Он сидел за ноутом и смотрел кино, когда за окном постучали, на сей раз на порядок громче и без прелюдий. По спине Ярика побежала кавалькада бешеных мурашек, а ногам стало холодно. Но он подсознательно решил попросту не показывать вида. Студент сделал звук громче и, наигранно смеясь, продолжил смотреть тупую американскую комедию. Но после серии таких звуков комнату оглушил совсем иной звук, от которого напуганный парень подскочил на месте и стал метаться по квартире, включая везде свет. Дом разрезал длительный и громкий скрежет по стеклу, словно кто-то, издеваясь, медленно царапал окно с обратной стороны чем-то металлическим и острым. Почти дрожа от страха, Ярослав подошел к подоконнику и боязливо взглянул в ночь. Потом посмотрел по сторонам от окна, но, как и во всех случаях до этого, ничего не увидел. Но от этого легче не стало. Также успокаивая себя, притом вслух, что это всего лишь неизвестные ему физические процессы в бетонных стенах или стеклопакете, парень сперва ходил по залу кругами, а после, включив в каждом помещении свет, отправился в кровать. Хоть стук и скрежет больше не повторились, уснул он с трудом. На утро Ярослав и вовсе стоял порядка 10 минут с открытым ртом, глядя на окно в зале. В центре стеклопакета тянулась вертикальная ровная царапина, не менее 30 сантиметров длины. И если она находилась посреди окна, то ни о каком сорванном кабеле не могло идти речи. Вновь не найдя ответа, Ярослав отправился на учебу, позабыв даже позавтракать. В институте, в окружении людей и при свете дня, Ярик хоть и вспоминал о странном стуке, но особо на этом не зацикливался. Вернее, пытался. Как только появлялись мысли, то он сразу гнал их прочь, переключая внимание на друзей или учебу. Но по приходу домой мысли невольно возвращали его к 2 последним ночам. И чем становилось темнее за окном, тем сильнее терзала тревога. Но говорить о странном звуке студент-медик никому не желал, еще сочтут за сумасшедшего, тем паче, что это не что-то серьезное, а всего лишь необъяснимые стуки и какая-то странная царапина на стекле. Всему должно быть логическое объяснение, всему, просто пока он его не знал. Но сколько бы Ярослав не успокаивал себя, с приближением ночи волнение только нарастало. В каждом шорохе он ожидал этого стука и рефлекторно смотрел в сторону окна, но на его благо звук неведомого происхождения не возвращался. Успокоившись, Ярик, немного повторив прошедшие темы, лег спать. Тем более сегодня он изрядно устал. Быть претендентом на красный диплом в медицинском – это крайне нелегко. Требуется много внимания и памяти, даже в его исключительном финансовом положении. А может, именно из-за переутомления он слышит этот звук. Но как тогда объяснить царапину?
Так, рассуждая, утомленный студент погрузился в сон. Как бы то ни было, но уже буквально через час студент подпрыгнул на кровати и, оглядываясь по сторонам, принялся испуганно кричать. В окно громко и размеренно стучали. Как только парень перестал орать, удары стихли. Матеря себя за трусость, Ярик решительно поднялся с постели и ускоренным шагом подошел к окну. Но только переступил порог зала и посмотрел на него, то застыл на месте. Ноги моментально стали ватными. Он быстро моргал и тер глаза, не желая верить в то, что видел секунду назад. На него словно кто-то смотрел с той стороны окна, с улицы, на 13-м этаже. И как только парень вышел в зал, этот неизвестный скрылся за углом. Потихоньку придя в себя, Ярослав начал ходить по залу кругами и, тряся головой, бормотал себе под нос. «Это все галлюцинации, все глюки, я переутомился, устал, нужно попить пустырника или валерьянки, а лучше и того, и того». Так он вел себя порядка 10 минут, а затем резко встал, закрыв глаза, глубоко подышал и, оставив везде свет включенным, вернулся в спальню. Спал он, полностью накрывшись одеялом, оставив только небольшое отверстие, чтобы дышать. Утром Ярослав проснулся только с 3-го будильника и чуть не опоздал на первую пару. Весь день он был словно на иголках, шутки друзей не радовали, материал усваивался плохо. Он все думал о стуке и показался ли ему тот неизвестный или нет. А может, он от переутомления сходит с ума? Прежде общительный и веселый парень стал хмурее тучи. Это заметили и одногруппники, но на все расспросы парень отнекивался и уверял, что у него все хорошо. Впервые он не хотел идти домой, но, успокоив себя, что он переутомлен и это всего лишь сон, студент побрел после учебы в квартиру. Придя домой, сел сразу за ноутбук, не имея ни аппетита, ни желания повторять изученный материал. Нужно отдохнуть, и все будет хорошо. Но комедии не смешные, а сон не шел. Ярик попытался уснуть, но, провертевшись в постели порядка часа, сел обратно за компьютер. Но лишь стрелки часов перевалили за полночь, в окно вновь постучали, громко и размеренно. Выдерживая секундную паузу, Ярослав резко обернулся и, испуганно завопив, вскочил с кресла. Но ноги от страха предательски онемели, и он повалился на пол, не отводя взгляда от окна. Ведь с той стороны стеклопакета на него смотрело нечто. Это нечто было лысым, чрезмерно худым и с абсолютно черными глазами. Тонкая кожа имела серый оттенок, и сквозь нее проглядывались паутины мелких бурых вен. Плеч не имелось, а вдоль корпуса, совсем как у скалопендры, росли 4 пары тощих и жилистых рук. Тварь, нарушая все мыслимые законы физики, держалась ими за гладкое стекло. Туловища ниже талии видно не было. Антропоморф оскалился, оголив десяток острых пираньих зубов, и, высунув длинный черный язык, с аппетитом облизал стекло, от удовольствия закрыв глаза, лишенные зрачков. Это и вывело студента из ступора. Он, громко и тонко взвизгнув, подскочил и, убежав в ванную комнату, закрылся в ней. А существо начало стучать, с каждым разом ударяя все сильнее и сильнее, словно навязчивый и непрошенный гость, который желает, чтобы его впустили. Казалось, вот-вот и стекло лопнет, но этого не происходило. Почти до утра тварь долбилась в окно, а Ярослав, забившись между ванной и стиральной машинкой, дрожал от ужаса. Он был настолько напуган, что не смел даже помыслить, чтобы возвратиться в зал и взять со стола телефон. Но лишь на горизонте показались первые лучи весеннего солнца.
Тварь, озлобленно ударив по стеклу, скрылась прочь. Студент просидел в ванной еще порядка 10 минут и только после вышел. Нет, с этим определенно нужно было что-то делать. Ярослав позвонил старости и, сославшись на вымышленную болезнь, предупредил, что на учебе его не будет. Ему, как отличнику, поверили, тем более он порой давал одногруппнику деньги. На деле же он долго размышлял, что это за тварь и что теперь делать. И в один прекрасный момент, блаженно улыбнувшись, радостно ударил себя по лбу. Точно, не зря же ведь тварь стучит в окно, а не проникает в квартиру, выбив стекло. Это, видимо, какая-то нечисть, которую нужно впустить самостоятельно, но как в тупых страшилках или мистическом фольклоре. А если на нее действует это правило, то ему ничего не угрожает, пока он не пригласил тварь. Ну а звать в гости это нечто Ярослав явно не собирался. На всякий случай, вооружившись кухонным ножом, студент лег отсыпаться за бессонную ночь. Что-то ему подсказывало, что этой ночью тварь вернется вновь. Поднявшись ближе к 9 вечера, парень чуть не порезал руку импровизированным оружием, которое за каким-то лядом спрятал под подушку. Ярик сбил себе биологические часы и теперь был бодр как никогда. Но это и хорошо. Если тварь придет, он будет ждать ее и уже не убежит в ванную, как трусливая девочка. Звонить он тоже никому не станет. Любивший все объяснять, Ярослав не отрицал возможности навязчивых галлюцинаций. Просто нужно это перетерпеть, и все. Но самое интересное, что эту ночь он ждал без страха, а только с легким волнением. Но ровно до тех пор, пока лысая и тощая тварь не постучала в окно вновь. С наступлением тьмы незваный гость вернулся, и вся напыщенная смелость Ярослава улетучилась в одночасье. Он сполз под компьютерный стол, судорожно сжимая нож двумя руками, но тварь словно издевалась. Она стучала в окно зала, порой принюхиваясь и вплотную прильнув к стеклу, или же в который раз с аппетитом облизывала грязный от городской пыли стеклопакет. Но видя отсутствие реакции, антропоморф стал бегать по стенам дома и долбиться теперь в кухонное и спальное окно. Ярослав же, хоть и дрожал от охватившего его ужаса, но уже не думал бежать и прятаться, ведь пока он лично не пригласит эту нечисть, она не войдет. По сути, парню не угрожает ничего, кроме бессонных ночей. Как и в прошлую ночь, существо ушло с первыми лучами солнца. Ярослав же вновь позвонил старости и предупредил, что его не будет. Тот вежливо намекнул, что Ярик хоть и претендент на красный диплом, но чтобы не было лишних вопросов, справку от врача желательно все же иметь. Притом оба отлично понимали, где ее купить. Поблагодарив за совет, Ярослав прекратил диалог и лег спать. У него уже созрел план, как доконать тварь, чтобы она потеряла к нему интерес. Лишь только пришла ночь, серый антропоморф вернулся. Он громко постучал, облизал стекло и тут же замер в изумлении. Ярослав, весело подпевая песни на ноутбуке, сперва налил себе каркаде, а затем продефилировал в зал, сел за компьютерный стол и, вальяжно положив на него ноги, принялся качать головой в такт музыки. Тогда тварь стала бить агрессивней, но студент, даже не поглядев на существо, сделал звук громче и, смакуя напиток, театрально расслабился. Хотя по факту его сердце вот-вот обещало покинуть грудную клетку, а по спине тек холодный пот. Но пока он не пригласит тварь, ему бояться нечего. Видя это, нечто взревело от ярости и начало бегать по стенам дома, ударяя в окна. Стекло дрожало, и казалось миг, и оно, осыпавшись, покроет пол своим хрустальным покрывалом. Так
Так продолжалось долгих полчаса. Наконец Ярослав, собравшись с духом, поднялся с кресла и, крепко сжимая нож, вышел в центр зала. Тварь, внимательно наблюдая, замерла. Парень отдышался и, сделав максимально грозный голос, заговорил, тыча в сторону существа своим оружием. «А теперь слушай меня и слушай внимательно. Я тебя не пущу и не приглашу, сколько бы ты ни стучал в окна. Мне вообще без разницы, можешь тут хоть целыми днями круги наматывать. Я тебя не пущу, что бы ты ни делал. Я надеюсь, доходчиво объясняю. Ты сюда не войдешь, понял?» Услышав это, тварь зловеще улыбнулась и, привычно облизав стекло, отодвинулась от него на добрых полметра, при этом держась за подоконник только двумя нижними руками. А затем она, несколько раз вздрогнув, явила из-за спины длинный шип с костяным наростом на конце. Именно им она поцарапала стекло во вторую ночь. Взмах, удар, оглушительный звон, и вовнутрь квартиры посыпалось разбитое стекло. Видя это, Ярослав онемел от ужаса. Тварь же нанесла еще несколько ударов и в одну секунду оказалась в квартире. Студент, не ожидая такого, от шока выронил нож, и по его штанине потекла характерно воняющая жидкость, оканчиваясь большой желтой лужей на ламинате. Теперь он видел нечто во всей его пугающей красе, или вернее сказать, уродстве. В отличие от тонкого тела и 4 лап жилистых рук, у антропоморфа были массивные и мускулистые ноги. Даже для твари он выглядел генетическим выродком. Ярик, бледный как стена, не мог даже пошевелить пальцем. Он имел силу только испуганно и тихо выть. Нет, существо не являлось его галлюцинацией. И нет, ему не нужно приглашение, чтобы войти в дом. Это просто придуманная ею игра. Рывок, и тварь, сбив студента на пол, вонзила свои острые зубы ему в живот. Но она не планировала убивать его сразу. Она начала есть его живьем, медленно, пережевывая горьковатый от стресса ливер. Именно такой, какой она любит. Парень закричал, зовя на помощь, но было слишком поздно. Множество жилистых рук держали дергающую жертву, пока нечто медленно жрало теплые человеческие потроха. Существо специально пугало Ярослава. Ему просто нравилась горчинка, которая присутствует в органах жертвы, когда та оцепенела от страха. Крики услышали соседи и начали стучаться в дверь, выпрашивая, нужна ли ему помощь. Но к тому моменту парень, конвульсируя и харкая кровью, доживал свои последние секунды. Антропоморф же, закончив с трапезой и насытившись внутренностями студента, не торопясь покинул квартиру тем же способом, что и пришел. Труп Ярослава обнаружили утром родители, им позвонили соседи, а тварь, съев еще несколько человек в их городе, ушла в другой, чтобы там сперва пугать стуком, а потом пожрать людской ливер с характерной приятной горчинкой.